Привет! Вы на канале Аленка ТВ. И сегодня мы открываем супер классную игрушку. Мотоцикл перевертыш. Вот, он вот такой вот класснючий. И здесь, по идее, он должен переворачиваться, вращаться на 360 градусов вокруг себя, скользить почем-то, не знаем почем. Пойду. Нужно будет посмотреть почем. Попробовать. Ну, давай открывать. Давай. Так, достаем. Вот такой вот у нас мотоцикл получается. Да. Так. Ну, бери. Да. Оп. Он умеет даже стоять. Да, он даже стоять умеет. Тут, смотрите, вот такие вот колесики есть. И вот. Да. И он вот, Такие. давай так пока покажем. И он еще вот так вот может ездить. Доставай пульт Это антенна. и антенну. Да. Так. Там еще снизу зарядка. Да, кстати, мотоцикл работает на аккумуляторах, вот аккумуляторы, и зарядка для аккумулятора. Что очень удобно. Да. Да. Вот. Прикручиваем антенку. Так. Прикрутили, включай пульт. А пульт, то есть давай еще раз нажмем. Вау! Не нажимай, это улетит. Мне кажется, что это надо делать на полу. Вот такая вот. Сейчас Ваня покажет вам, если он в руках. Поставь. Зачем? Обалдеть. Вот это будет супер быстрый. Да. Вань, стоп! Поставь его. Интересно, эта машинка вверху снимается? Нет, не похоже. Просто так. Ну что, давайте перемещаться на пол? Давайте. Вот. Давай, Люна, запускай. Только чтобы он не врезался. Давай. Нужно долго. Вот. О, уехал. Давайте развернем его. Давай. Ого-го. А давай назад теперь. Какая классная игрушка. А ну еще делай. А вперед теперь нажми, чтобы он так вперед делает. Не, одновременно. О. Видишь, как он делает? Смотри, а ну давай еще раз. Эйси сюда. Ого-го. Ого-го. Вот это крутая игрушка. А ну, попробуй подержать долго кнопку посередине, которая. Да? Посередине. О, какая. Крутая игрушка. Вот это крутяк, да? Да. Супер. Вот это круто. Но нужно...
выйти. Вау. Но у него такие колеса, что, кстати, не очень страшно, если он врезается. Я боюсь, я боюсь. Ты чего? Может, разгон дальше. Нравится? Не, ну классная игрушка. Она, да, он полностью не переворачивается, но он, видите, на боку может скользить. Ну, это вообще супер, когда он боком. Это вообще класснюче. Ой, куда это он поехал? Мы завтра пойдем с монстр-траком на улицу. Проверим его, как он на пути одолевает препятствия. А еще устроим гонки. Вам понравилось мое видео? Тогда ставьте лайк и подписывайтесь на канал Аленка ТВ.